Greetings, mercenary. I represent a third party who wishes to make use of your specialist skills. We are aware of your usual fees and are comfortable meeting the cost. In fact, we have several contracts for you to execute. All are in the newly formed Siberian Republic. As you are aware, Siberia was once part of the Russian Federation, which used Siberia's huge natural resources to bolster Russian economic success. But Siberia did not gain from this relationship. In fact, it was merely exploited and used. A political movement was established. The People for an Independent Siberia. Even the regional governor, Nergui Kurchatov, was swept up in the wave, joining the movement and cutting off Siberia from the Kremlin. The Siberian War of Independence followed. Russia's armies contained many Siberians and defections were rife. The war was over quickly. Kurchatov became Siberia's first prime minister, governing his new country with his family and friends. But, like many before them, Kurchatov and his allies hoarded this wealth, and ordinary Siberians were once again left wanting. Betrayed and angry, a militia formed, calling themselves the Siberian Wolves, and they declared war against their government. They attacked oil fields and stole state assets. Their leader, Nastya Surikova, has now become a hero to the people, and Kurchatov's nemesis. Our proposal comes with one requirement. You will need to wear a new high-tech mask we supply. It will facilitate direct communication between us. But there are other benefits for you, including combat enhancements. My designation will be Handler. Yours will be Seeker. Ну что, всем здорово, YouTube, с вами Арти, у нас новый обзор, но это не будет обзором, это скорее будет первым взглядом на игру, потому что разбирать ее по деталькам я не буду, я просто в нее поиграю, покажу, как она выглядит, и первые впечатления, собственно, и вам сразу станет понятно, стоит ли ее покупать или нет, и вообще, как вам такие игры, понравятся или нет. Обучение, естественно, я не буду вставлять, вот, поэтому погнали смотреть игру. Greetings, Seeker. On this mission, your primary target is Dmitry Ivanovsky. I'm in the area. Your first objective is to infiltrate the enemy's facility. It's behind the electric fence. You'll have to cut the power. We've dropped your weapons nearby. Load your map to see the cargo drop-off point. Угу, все, понял, принял. Короче, первая миссия у нас. Собственно, нам нужно убить какого-то чувака. И у нас почему-то только пистолет. Ну ладно. Так, нам нужно найти. Найти наше оружие в первую очередь. Раздел. Да зачем мне раздел? Это обучение. Лё, а здесь элементы паркура есть. Смотри, как они сделали, нифига себе. Но здесь, насколько я знаю, типа, нет открытого мира. И вот это, кстати, очень плохо, мне кажется, для такой линейки игр, блин. Прикинь бы, как было круто, если бы снайпер был в открытом мире. По-моему, предыдущая была в открытом мире, нет? Так, окей. Так. Понимаю. Прыгаем. Странно, камера себя, конечно, ведет. Но, в принципе, легко. Не знаю, у кого могут быть здесь проблемы. Нифига себе. Нифига, смотри, она мне хилит. Тебе ничего не угрожает, конечно. Устрани его бесшумно. Ну пойдем попробуем. Бесшумно, быстро, два допрос. А он один, интересно? Ты один, друг? They found your cargo.
Вижу еще одного. Так, ну пока только одного. А куда он пошел? Вижу. Так, забирай. Я думал, там оружие мое. Да. А я могу его оружие забрать? О. Так, ну, мне нравится то, что можно прятаться в кустах. А, там еще вон есть типы. Понимаю. Сейчас посмотрим, насколько местные АИ, типа, ну, реагируют вообще на это, на все. Они как в большинстве игр, где ты сбоку стоишь, он тебя все равно не видит. Это максимально странно. У вас бесконечный запас камней. Пусть смотрят туда. Так. Понимаю. Ну, почти что тихо. Обыскать тело, можно их лутать. Смотри, нифига, вот это нормально. Я думал, я, кстати, миссию завалю, если буду громко. Ну, раз нет, так. На нет и суда нет, как говорится. Что у тебя было? Анимации вроде забавные. Ага, ограниченный вес у нас есть, понимаю. Так, бинокль. Вижу станцию, которую нужно обесточить. Так. Ну, это вряд ли офицер. Пока вижу только одного. Вот второй. Вот третий. И четвертый. Всех можно отметить. А, все, вижу по меткам. Он тот все-таки офицер, наверное. Ну, окей. Так что, мне их нужно отработать или что? А, ну снайпа с глушаком. Так, смотрите полезные элементы окружения. Используйте их, чтобы получить преимущество. Пока не вижу. А если я его вырублю, они заметят, интересно? Щит! Офигеть. Тот трупака нашел. И он предупредил его, блин. Так, что, решетка не пробиваем? Мы что, в пупку вернулись? Пробиваемо. Его не вижу вообще. Где он там? Зиплайн? Так, патронов, кстати, не очень много. Я не попал? Ой, красиво. Не, вот это круто. Вот это круто. Согласен. Ага. Так. Переключиться. Нет, переключаться нам не нужно. Полапаем этих ребят. Это самая первая миссия. Самая первая миссия после обучения. Пока все идет гладенько. Ну, кроме того, что я шумлю жутко просто. Сложность средняя. То есть здесь легкая, средняя и высокая. Мы пока на средней играем. Мне бы найти глушак. Что за звук? Без
спать. Включатель должен быть внутри. Там же никого нет, я надеюсь. Мне, конечно, не нравится, что все подсвечивается. Это типа, блин, нет какого-то челленджа, что ли. Загрузи свои данные. Copy. Так, режим маски эвакуации 20 метров. А до этого меня бы убило. А следы остаются на снегу? А, нет, следы остаются, ладно, нормально. Но следы остаются, но снег не мнется, как в Red Dead Redemption, поэтому выглядит, конечно, так себе. Ладно, погнали. Что это такое? Полностью не слышу. Ага. Ну, легкая миссия. Ладно, первая ознакомительная, вполне себе легкая. Either, both. It won't matter to the people that use the weapon. Да, да, мы можем улучшать оружие, да, я так понимаю. Думаю о цели. Вот я тоже его поддерживаю, думаю о цели. Здесь кто-то есть? Прямо у меня здесь. Два человека. И среагировали оба. Ну камон, серьезно. Нет. Получится отвлечь так, чтобы те пошли вперед? А этот пошел дальше. Где третий? Третьего не вижу. Куда он делся? Ладно, мы играем за снайпера, поэтому нам нужно действовать крайне осторожно. Вон он. Серьезно? Да... Что с этой игрой не так? Оу, щит, я его просто размазал. Очень много патронов трачу. Будь я настоящим снайпером, меня бы уже давно уволили. Вон, снайперы не должны столько патронов тратить. Так, ну мы их пообыскиваем, естественно. На наличие чего-либо. Не знаю, будут ли еще серии по этой игре. Если вам зайдет, типа вам понравится, я еще, конечно, подснимаю операции всякие. Тут сейчас очень много проектов, в которые я играю. Скоро, скорее всего, по Breakpoint появятся какие-то миссии. Блин, Breakpoint вообще понравился. Есть. Жалко, враги не подсвечиваются. И двое тут. И колючая проволока. Колючую проволоку не обойти, да? Они шастают вдвоем, пусть и шастают. Мне бы глушак еще на какую-нибудь пушку, типа хотя бы на пистолет бы. Чтобы я мог двоих с патруля сразу снимать, а то как-то... То как-то будет странно. Ладно, я, наверное, передумал по поводу открытого мира. Если она будет чисто вот такие вот локации для миссий, то и они сойдут на самом деле. Если они будут большие. С возможностью передвигаться, куда тебе нравится. Один пойдет.
Хочу нормально поубивать их, не из калаша расстрелять, блин. А снайпа есть? Да, есть прицел. Не, ну в игре чувствуется напряжение, вот этот вот снайперский романтизм. Хорош, хорош. Анимации разные, это уже радует, потому что когда анимации одни и те же, и ты проходишь, ну тебе игра зашла, и ты ее фул проходишь с одинаковыми анимациями, это, конечно, жесть. Так. Сильная сень, красиво, блин. Так, патрон для винтовки мы с них и подбираем, нормально. Не знаешь, что интересно, у них такой же калаш, как у меня? Нет, у них другой. Где основная задача наша, не понимаю. Что там? Генератор. Как посмотреть задачи вообще? Не понимаю. Об камушек споткнулся, думал, что это за звук. Так. Заход на территорию вижу. А вот цель не вижу. Нравится физика пуль. То, что ее ветром сдувает. Это очень круто, на самом деле. Раз, два. Один вышел. Еще, блин, много. It contains critical data from Ifanovsky's tests. Найди его так легко, конечно. Affirmative это да, только где искать-то, ё-моё. Теория, я бы мог их просто перестрелять всех. Но их очень много, там еще он какой-то в тяжелой броне какой-то. Попробовать верхних снять. Верхних тоже много. Пошел, смотри как. Красиво. Давай, дышись быстрей. Снимаю пока верхних тогда. Что, в решетку попал? Бочка взорвется, интересно. Слушайте, я могу действовать как снайпер, а могу их просто всех перебить. Ну вы поняли, да, какой я снайпер? Ну, поближе подойдем. Блин, в тяжелой броне пацана просто так не убить, я думаю, знаете. Мне бы его к бочечке подвести. А он просто перед входом стоит. Понимаю. Вообще, может быть, здесь нет стелс прям прохождения, нужно просто всех перебить, я думаю. Возвращайся. Мне уже не нравится моя позиция. И пошел один дебил. Еще офицер вон ходит. Блин, мне надо в бочку бахнуть так, чтобы там тяжелый, вот этот тяжело вооруженный боец стоял рядом. Нет другой позиции. Хорош. Слушай, я хотел проверить. Я подозревал то, что здесь можно будет двоих одним выстрелом убить. Да ладно, я попал с первого раза, хорош. Блин, это я снайпер, конечно. Туда его, блин, только их двое там.
Понимаю. И второй сейчас... И второй сейчас тревогу, да? Блин. Мне должно хватить. Мне должно хватить. Теперь они, правда, на шухере все. Да блин, он же близко. Так, они... Он же меня не видит. Как он меня увидел-то? Ну все, mission completed, блин. Mission completed, если речь идет о стелсе. Ладно, им все равно всем не жить. Единственная проблема, что они на меня сейчас все побегут. Домой. Не, ну выглядит красиво, конечно. И графика тут подтянутая. Чего? Так, вот этот ехал. Как с тяжелым-то сражаться? Вот этого я... Нужно убить или нет? Ладно, что уже скрываться, да, если они знают, что я здесь. Попал. Да ладно. Блин, давали бы за вот эти вот моменты какой-то бонус. Ну, типа, а-ля красиво там убил. Что у него даже губы не поменялись, не искривились. Блин, я такой крутой снайпер, что просто не попадаю по ним. Кто отрабатывает? Ну, кроме толстого, кто-то отрабатывает. Блин, жалко, они ваншотают. Это мне нужна другая снайпа. Там еще один, да? Да, но вот это упреждение по ветру. Это очень круто. Это прям круто. Уже как близко, блин. Так, все, жирного убили. Так. Я не вижу, кто работает. Что за стрелочка мне вперед? Ага. Блин, а мне пришлось... А, я понял, я не всех отметил, и поэтому их, естественно, не видно на карте, понимаю. Так, ну вот это становится еще тяжелее, знаешь. Где? Стоит он, смотрит биноклем меня. Ну, стрелял, наверное, не он. Ну что, вроде всех отработали. Но в плане снайперской работы это, конечно, но не то. Мы жесть как пошумели. Мне пришлось просто всех изничтожить. Офигеть, у них здесь арсенал целый. Блин, вот это я людей перебил, конечно. Мне их залутать всяко надо. Единственное, я так и не понял, куда мне... Вот по бочкам можно было бы стрелять, взорвать их, это да. Можно спрятаться, да, да, укрыться. Двери не все открываются, это не очень. Понимаю, что мы должны были просто...
Интересно, мы могли с другой стороны обойти? Вот здесь есть, допустим, вход вот такой вот. И не убивать никого. Блин, наверное, да. Наверное, да. Мы по хардкорочку решили действовать. Так. Мне нужно найти компьютер. Как его найти без... Подожди, на карте он отмечается? На карте он не отмечается, да? Ну, наверное, где-то вот здесь, в серверной будет, да? Я видел здесь компьютера. Какие-то штуки. А, вот это, наверное, он и есть, да? Ага. Теперь мы имеем доступ к камерам. Понимаю. Доступ к камерам. Ладно, доступ к камерам это понятно. А миссия какая? Что нам нужно было найти? Что? А, укрыться даже здесь можно, в шкафчиках. Бля, то есть можно было вообще в теории, вот для хардкорщиков, кто прям любит хардкорные игры, можно было попробовать типа а-ля пройти, вообще никого не убивая, наверное. Я вот так думаю. Где? Графика приятная, чего ж тут врать. Она не сверхкрутая, но и не конченная. Выглядит забавно. Только я не понял одного. Нам нужно... Понимаю. А где? Там еще один, по-моему, стоит, нет? Он же не может в патруле один стоять. Или может? Ну, я уже приналовчился, конечно, стрелять с ним. Блин, интересно, вот... Пока что это красиво, но рано или поздно это же надоест, нет? Тихо, тихо, дядя, ты что тут стоишь? Он не один был. Я не вижу второго, я слышу его, но не вижу. А если я его не вижу, значит его нет, правильно? Лё, ниндзя, что делает? Информатора, говорит, ищет. Да они как ниндзя спрыгивают. Блин, да почему нету оружия-то с этим, с глушителем? Фу, блин, я ему прям голову снес. Короче, по стелсу, я думаю, здесь можно прямо трупики потаскать, и вообще будет грамотно все. Вот как он меня через кусты увидел? Это мне не нравится уже, конечно. То я могу пипец как прятаться в кустах, чуть ли не впритык. То он не сразу меня видит. Сейчас бы с фонариками охотиться. Или тут какие-то... Тут какие-то специализированные кусты, что ли, не пойму. Просто знаешь, что я не пойму? Если здесь... А...
Если здесь... Да... Серьезно. Типа, если здесь можно пройти игру вот таким вот образом, всех перестреляв, то я бы не сказал, что это прям симулятор снайпера. Это просто как бы очередная бродилка-стрелялка с элементами пальбы, стрельбы, я не знаю, как сказать. Двоих сразу опять. Это получится. А, он один. These tangos are definitely looking for someone. Yeah, it could be our informant. Find him before they do. Найди его раньше. Как я его раньше найду, если здесь, блин, ниндзя прыгают? Можно было бы сейчас отыграть так, чтобы трупы потаскать, но типа не очень хочется. Где чувак вот здесь, который меня сразу спалил? Я его слышу. Вон они ходят по парам. На вышку-то нельзя залезть. С вышки мне было бы проще поработать, конечно. Так, тихо, тихо. Где они? Как будто со всех сторон, блин. Здесь еще второй. Ой, блин. Короче, сорян. На shift это не задержка дыхания, это чуть ли не остановка времени прям. Типа. Он не успевает среагировать, и поэтому, в принципе, второй глушитель, как я изначально сказал, на калаш там или еще куда-нибудь он не нужен. Двоих отработать вполне себе реально. И мало того, что реально, это изи, я бы сказал. Нам нужно найти информатора, блин. Это что? Что-то их там много, и один в тяжелой броне. Что, отработать по ним или не надо? Давайте попробуем по стелсу, короче. ХЗ получится или нет. То есть, если они меня увидят... Да что такое? Враг уничтожен. Ага, минус наш информатор. Они отработали нашего информатора, держу в курсе. Один останется, да? Понимаю. Поспешил я, поспешил. Не быть мне снайпером, блин. Не вижу его. Щит-чит-чит. Пашки нету, я еще и застрял. А, скрыться уже нельзя. Короче, если вас нашли, то вы можете их только перестрелять. Судя по всему. Почему?
Почему некоторые подсвечиваются? А. Ага. Подсвечиваются только те, которых я засек до этого. Подсвечиваются только те, кого я засек до этого. Понимаю. Забавно. Не, давайте сейчас тихо хотя бы отработаем. Target eliminated. Надо дождаться, когда они уйдут, прям уйдут. Они уходят там. Все, один пошел. Второго бы заманить сюда. Вот этого отработал, чтобы он в спине не ходил, на самом деле. Проблема только в этом. Патроны капец как нужны. Damn. I found the agent. He's dead. Ой, я его между ног потрогал. Забери у него лабораторные образцы. В коленке, наверное. Где-то в коленке. Уходи оттуда. Обновил твою карту. И куда мне уходить? Место цели, заказ. Ну, в общем, открытого мира не предвидится, но у нас будут постоянно вот такие вот большие локации, я так подозреваю, где будет постоянно много разных квестов. Типа, найди то, принеси это, смотри, заказчика убили, найди у него там что-то, пока пошлись у него в трусах. Как-то так. Слушайте, ну, фулл прохождение я снимать, наверное, не буду. Миссии. Потому что это надолго. Да как? Вот, фулл прохождение снимать не буду, потому что это надолго, миссий много. Визуально игра выглядит классно. Я думаю, то, что биомы будут разные, в плане того, что мы сейчас играем зимой. Но у меня есть подозрение, то, что будут и всякие джунгли, и всякие пустыни, наверное. Куча-куча локаций, я думаю, там квестов просто очень много в меню, просто крайне много, я бы сказал. Попавший самолет, мне не нужно было по квесту самолет найти никакой. Механически игра выглядит прикольно в плане стрельбы. То есть ты реально стреляешь, ты чувствуешь пушку, понимаешь, что если дует ветер, тебе крайне тяжело попасть. Опачки, так я еще и заказик выполнил. Яшин, говорит, устранил. На что ты здесь делаешь, Яшин? Соответственно, с Яшина нам бы еще трофей забрать и вот этого бы робота снять, чтобы он никак нас не отвлекал. Не, выглядит правда зачетно, мне нравится. Она недорогая для своей этой и...
играется, ну, так прикольно. Чтобы выполнить заказ, покиньте область. А я в области заказа разве? Офигеть. Я понимаю. Ну, вот за нами идут, собственно. А, ну все, заказ выполнен, это главное. Ну, так вот заказики делаются. И, судя по карте, их просто овер много. Быстрое перемещение недоступно. То есть, мы еще и можем перемещаться по этой карте, понимаю. Деньги найти шпиона. Ну и вот мы выполняем вот таким вот образом заказы. Еще есть куча испытаний, еще есть конкуренты какие-то. В общем, вот так вот выглядит игра. Я не знаю, если вам понравится, то я еще поснимаю какие-то миссии, но уже более профильно. То есть мы сейчас просто разглядывали игру, так сказать. А я уже как-то более лампово, что ли, могу снять прям игру от лица, так сказать, снайпера. Вот, чтобы вам было забавно на это смотреть. Ну и с вас жду каких-то, от вас точнее, жду каких-то комментариев, лайков, возможно, ну хоть какой-то активности, чтобы понимать, нравятся им такие игры или нет. И спасибо за просмотр.